Добрый вечер. Вы смотрите программу «Объектив. Позиция» в студии Лидия Калинина. С Нового года оформлять жилье украинцы начали по новым правилам. Часть полномочий БТИ взяли на себя государственные регистрации. Теперь документы о праве собственности на жилье будут выдавать они. Подробнее о нововведениях сегодня у нас в студии расскажет начальник регистрационной службы города Харькова Олег Дробот. Здравствуйте, Олег. Добрый день. Олег, ну для начала будьте добры. То есть основную информацию о том, с чем же с 1 января столкнулись уже украинцы. Что нового у нас? Так действительно, с 1 января 2013 года в нашей стране регистрация имущественных прав на недвижимое имущество, а также их обременение занимается Государственная регистрационная служба Украины. Осуществляет она свою деятельность через свои структурные подразделения, которые созданы в каждой области. В частности, на территории Харьковской области осуществляет свою деятельность регистрационная служба городского управления юстиции, вернее, областного управления юстицией Харьковской области, также следует отметить, что в каждом районе Харьковской области, в том числе в городе Харькове, создана отдельная регистрационная служба. То есть на город Харьков одна такая служба или несколько отделений по районам Харькова? На территории города Харькова функционирует одна единственная регистрационная служба Харьковского городского управления юстиции, которая расположена по адресу улица Кароленко 16. Также следует отметить, что одним из серьезных нововведений новой системы регистрации прав на недвижимое имущество является то, что как частные, так и государственные нотариусы наделены специальной функцией по регистрации прав. Поясню немножечко. Дело в том, что в случае, если регистрация прав на недвижимое имущество осуществляется при совершении нотариального действия, то следует обратиться к нотариусу. Если э, по-простому. Для того, чтобы продать квартиру, на сегодняшний день не нужно обращаться в БТ за получением вытяга и информации да, о зарегистрированном праве. Нужно напрямую обратиться к нотариусу, который зарегистрирует в новом реестре, который действует с 2013 года, права, которые были зарегистрированы до 1 января 2013 года, осуществит сделку и зарегистрирует уже право собственности за покупателя. Все в одном месте, в один день. Ну, это в теории должно упростить жизнь Украины. Безусловно, все на это и направлено. Сейчас очень многие уже говорят о том, что новый закон, к сожалению, в теории должен упростить, но сейчас уже выстраиваются большие очереди, и люди жалуются на то, что ничего не понятно. Как вы разъясняете жителям новые правила, и работаете ли вы с нотариусами, как им теперь оформлять документы? Безусловно, очереди есть. Я поясню. Дело в том, что сама концепция развития регистрации и создания нового единого органа, она абсолютно правильная. Это правильный курс государства. Почему? Потому что до 1 января 2013 года регистрации имущественных прав на недвижимое имущество, в том числе земельные участки, аресты, иные обременения осуществляли абсолютно разные органы. Так это были коммунальные предприятия по всей Украине. Например, в Полтаве функционировало вообще частное предприятие, которое занималось регистрацией прав, которые гарантирует и должно гарантировать государство. Землей занимались отдельные земельные организации. В связи с этим возникали большое количество споров, почва для мошенничества, и по сути один орган не консолидировал всю информацию про недвижимость в Украине. Государство приняло такое решение, пошло на этот шаг для создания единого органа, который может гарантировать каждому гражданину сохранность его прав да, в новом созданном реестре, государственном реестре прав. Что касается очередей, действительно, они есть. Говорить о том, что их нет, было бы неправда. Связано это с тем, что в связи с переходом на новую систему БТИ не принимали документы на регистрацию с половины декабря месяца прошлого года. У граждан, как всегда, перед Новым годом скопилось большое количество документов, и все они, начиная со 2 января, с первого дня работы нашей службы, обратились к нам, что, по сути, способствовало большому наплыву людей. Плюс, в связи с тем, что служба новая, законодательство изменилось, возник определенный ажиотаж в обществе. Как мы с этим боремся? Каждый день мы анализируем прием документов, их количество, количество людей, которые обращаются к нам, вопросы по которым они обращаются. По адресу улица Карлинка, 16 расположен операционный зал, где размещаются окна приема и выдачи документов. В зале постоянно функционируют несколько регистраторов, консультантов, которые отвечают на любые вопросы, которые возникают у граждан. Также в зале есть постоянно на месте специально обученный регистратор-консультант, который помогает заполнять заявления гражданам. По мере наплыва граждан мы увеличиваем количество людей, которые занимаются приемом. Так, в последние дни, когда очереди усиливались, мы вывели на прием порядка 15 человек. Плюс, что касается графика работы, также он постоянно меняется, динамично. Почему? Потому что мы начинали работать 2 января по одному графику, проанализировали работу, услышали харьковчан и продолжили часы приема. Как вы сейчас работаете? На сегодняшний день ежедневно документы принимаются с 9:30 до 16:00, исключая обед с 13:00 до 14:00. В пятницу короткий день прием осуществляется только до обеда. Что происходит в последующие часы? После обеда, после четырех часов происходит выдача документов. То есть до обеда прием, до четырех часов прием, после четырех выдача. В среду мы работаем по продленному режиму, до семи часов функционирует служба. Также следует отметить, что в субботу мы также работаем с 10 до 4 часов вечера, выдаем документы гражданам, готовые уже к выдаче. Вы выдаете, но не принимаете в субботу. Да. Каждый день, в любое время, независимо от того, прием выдача, функционируют консультанты. Также следует отметить, что на протяжении всего графика работы службы работает телефон горячей линии городской регистрационной службы, он 725 44 по которому гражданин в любое время может обратиться по любому вопросу. Это он же телефон 40. горячей линии работает круглосуточно, я так понимаю? Он или... круглосуточно на сегодняшний день не работает, он работает синхронно с работой службы. То есть это с 9 до 6 каждый день, в среду до 8 и в субботу с 10 до 4. Повторите, пожалуйста, еще раз телефон и горячие линии в городе и в области. В городе этот телефон 725 00 44. В областной регистрационной службе также присутствует телефон, потому что можно альтернативно получить ту же информацию по другому телефону. Я вам его подскажу 751 84 72. Также подскажу адрес регистрационной службы Харьковской области, Петровского 16, Главное управление юстицией в Харьковской области. Подскажите, пожалуйста, еще с Нового года все парогуля от реестра недвижимости у частных нотариусов. Я, или я не... Еще раз прошу прощения. То есть частные нотариусы э, до, имеют доступ к реестру недвижимости, так, к единому реестру. Э, сейчас люди жалуются, что большинство нотариусов отказываются вести подобные дела. Но они просто либо уходят в отпуск до февраля месяца, либо э, отправляют людей непосредственно к вам и не хотят за это браться. Сталкиваетесь ли вы с этим? А, опять же, надо изучить суть проблемы все права, которые зарегистрированы в должном порядке до первого января 2014 года, государство признает по бытовому. Если человек купил квартиру в прошлом году или в 2009 или раньше и зарегистрировал ее в БТИ а не по новому порядку, то перерегистрация не требуется. Все права признаются государством, и эти данные находятся в старых реестрах, которые действовали до 1 января. Они нам подгружены в режиме доступа, и мы переносим из них данные, мы их видим. Но если субъект, гражданин хочет что-то сделать с этим имуществом, продать, обменять, подарить, то он обращается напрямую к нотариусу, как я уже говорил. И нотариус должен перерегистрировать, перенести, по сути, из старого реестра в новый реестр данные, провести сделку и зарегистрировать за покупателем этот объект недвижимости. Почему возникают такие вопросы? Потому что здесь есть альтернативная, альтернативный вариант обращения. Перенести собственность из старых реестров в новые можем как мы, так и нотариус. По нотариусам следует отметить, что это люди высокой квалификации. Они работают с недвижимостью на протяжении многих лет. На сегодняшний день добавили одну специфическую функцию по регистрации недвижимости. Реестр новый. Да? Все прошли обучение. И сейчас, по сути, на практике мы это все реализовываем. Безусловно, есть какие-то технические моменты. Мы постоянно проводим совместные совещания, тренинги, семинары с отделом нотариата который представляет, по сути всех нотариусов города Харькова частных и государственных. По итогам этих совещаний мы обсуждаем всю проблематику и поверьте, каждый день мы двигаемся в правильном направлении. То есть вы увидите, что через неделю таких вопросов уже не будет. Ну то есть вы хотите сказать, что это временно и уже Безусловно. нотариусы все выйдут из отпуска Конечно. и приступят вы поймите, к своей работе? Без осуществления данной функции нотариус не может проводить, проводить сделку, а по сути это хлеб нотариуса, он от него не откажется. Не получится ли это ну, небольшой медвежий услуга для потребителей, если нотариусы вдруг начнут брать чрезмерно крупные суммы за подобные сделки? Вопрос с суммами. На сегодняшний день этот вопрос четко регламентирован. Давайте не путать осуществление нотариального действия, да, проведение сделки. Это отдельный расчет с нотариусом и так далее, с государственным, с частным. Что касается регистрации, у нас установлено четко, что за регистрацию берется государственная пошлина в размере 119 гривен за регистрацию права собственности и 51 гривна за регистрацию иного вечного права, ну, например, аренда, право пользования. Также за регистрацию наложения ареста или другого обременения берется плата 51 гривна. К этому гражданин должен оплатить плату за вытяг, извлечение по-русски, но ну, в народе привыкли называть вытяг. Стоимость вытяга составляет 120 гривен. Поэтому при оплате 119 и 120 мы обязаны проводить регистрацию. Также следует отметить, что есть категория граждан освобожденных от оплаты госпошлины. Это инвалиды. Целый перечень предусмотрен в постановлении Кабинета Министра. Основные категории можете перечислить? Но основные категории это инвалиды. Инвалиды. Да. А ветераны? Наверное. Ветераны, безусловно. Там есть целый... Целый пункт, посвященный этому вопросу. Но это касательно госпошлин. А да. вот непосредственно нотариальные услуги. Частные нотариусы, наверное, могут устанавливать свои цены? На сегодняшний день, я же говорю, нотариус в данной части выполняет специфическую функцию государственного регистратора, не оказывая при этом нотариальную услугу. Mm -hmm. То есть выше вот этих сумм они не могут поднять цены? Да. Опять же, нотариус будет брать плату за проведение сделки, которая, по сути, в себя фактически будет включать проведение всех действий, но он не сможет выйти за те ограничения, которые у него есть по оплате именно самого нотариального действия. Какие функции сейчас остались у БТИ? У БТИ осталась функция на сегодняшний день по проведению технической нотаризации объектов. То есть, по сути, изготовление технических паспортов. Ну, то есть, это осталась ну, основная, единственная их функция сейчас? Да, это основная функция, но надо не забывать, что роль например, на территории города Харькова коммунального предприятия Харьковской городской БТИ, заключается в том, что это держатель архива и очень большого по собственности наших граждан, начиная с там, начала 19 извините, 20 века, да, В каком состоянии сейчас единый государственный реестр? В него же вносили, насколько я понимаю, в электронный формат, вносили данные сотрудники БТИ. Правильно. Правильно. Опять же, следует разделять. Государственный реестр, который действовал до 1 января 2013 года, а их несколько. Это реестр прав собственности на недвижимое имущество, это реестр ограничений недвижимого имущества, это реестр ограничений ну, по сути, арестов, да, движимого имущества, и это реестр ипотек. То есть четыре реестра. С 1 января имеем один. Но принцип следующий. Не объединять эту информацию, а оставить ее в терминальном доступе. То есть, по сути, регистратор при регистрации пользуется информацией со всех старых реестров, и она для него является обязательной к исполнению. Новый реестр пустой 1 января. И только вот начиная с 1 января при обращении граждан данные либо переносятся из старых реестров, а в тех реестрах погашаются, либо вносятся по-новому. На старых реестрах нет таких данных. То есть этот реестр создается сейчас фактически с нуля? Да, с нуля по заявочному принципу. И э, какие-то перспективы, когда он будет более-менее заполнен. Все зависит от обращения граждан, но я вам хочу сказать по той тенденции, которую мы видим он будет заполнен достаточно быстро, потому что все стремятся перерегистрировать свою собственность. Я должен сказать, что, опять же, это не обязательно, что ничего не случится с правами, которые зарегистрированы до 1 ноября 2013 года. Они признаются государством. Но каждый гражданин имеет право обратиться к нам и даже не при проведении какой-то сделки просто перерегистрировать из старого реестра в новый. А что это даст? Это даст какое-то спокойствие гражданину, конечно. Хотя, опять же, с точки зрения юридической, это не усиливает его позицию с точки зрения регистрации. Просто происходит перенос из старого реестра, который настолько же обязательный для нас, в новый реестр. Юристы сейчас не исключают, что БТИ будет саботировать эту реформу. Я сейчас процитирую, просто чтобы было дословно. Они могут не выдавать информацию нотариусам, у них на данный момент вся информация об имущественных правах и реестр действительно чист. Насколько правомощны такие заявления, действительно ли может это быть? Я бы не стал комментировать поведение работников коммунального предприятия, потому что это не будет совсем корректно. Но я вам хочу сказать так. На сегодняшний день, по крайней мере в городе Харькове, реестр электронной быты вело с 2003 года. В Киеве, например, только с 2010. Поэтому там это намного актуальный вопрос. Там все в бумажных, по сути, носителях. Но нас интересуют данные, которые находятся в реестре 2003 года. Поверьте, это очень большой массив данных. И для того, чтобы работать с этими данными, нам не нужно истребовать информацию, усложнять процедуру. Мы их и так уже видим. В каких случаях мы должны обращаться в БТИ? В случае, если нам, например, подают документы, которые были зарегистрированы тем же коммунальным предприятием до 2003 года, данных, о которых нет в старых реестре. И то только в тех случаях, когда человек нам предоставляет документ, из которого не совсем ясно, да, объект, с которым он обращается, субъект, ну, по сути, гражданин, может быть, какие-то неточности и так далее. Когда нам нужно уточнить у коммунального предприятия, которое регистрировало в свое время этот документ, все ли в порядке, действительно ли за этим гражданином нет ли какой-то ошибки и так далее. Только в этих случаях. Но, поверьте, это не будет частой практикой. Ну да, я так понимаю, что до 2003 года дела уже достаточно устаревшие. Это устаревшие дела, их немало, безусловно, но и не большая часть. Скажите, еще ну, нововведение, которое не может не радовать многих, то, чтобы ты перестанет следить за перепланировкой квартир. То есть сейчас для того, чтобы оформить квартиру с перепланировкой, уже не нужны будет большое количество документов. Это, это так или не это так? Это не так. Это Потому не что... так, опять же суть проблемы. Что такое, по сути, перепланировка, особенно незаконная? Это, ну, я не специалист в этой отрасли, безусловно, но на бытовом языке это изменение конструктивных особенностей объекта без соответствующего разрешения. Если вы гражданин, который не имеет соответствующего образования, тем более не имеет соответствующего разрешения, переносит какую-то стену в своей квартире, то, извините, из-за этого может завалиться весь дом. Для этого существует у нас Специальная инспекция архитектурная, которая должна следить за всеми этими вещами. Что делает БТИ? Вот все считают, выполнять контрольную функцию. Не совсем. БТИ фиксируют те изменения, которые произошли с объектом путем э, изготовления соответствующего технического паспорта. И я вас уверяю, что э, при наличии такого технического паспорта, но при отсутствии документов на разрешение такой перепланировки, а тем более на сдачу такой планировки потом в эксплуатацию, что все выполнено, все нормы соблюдены, мы регистрацию не проведем. То есть, э, но... Подождите, я просто, может быть, что-то не так читала, но я читала о том, что техпаспорт для купли-продажи квартиры с 1 января уже не нужен. Он не нужен, но что подразумевает, что покупатель и продавец берет на себя ответственность за то, что с объектом ничего не случилось, нет перепланировок. К примеру, у нас есть там э, стандартная квартира 50 квадратных метров, и был изготовлен техпаспорт в 2010 году. Сейчас действительно до проведения сделки покупателю и продавцу не нужно предъявлять нотариусу технический паспорт. И фиксируется проведение сделки вот такой вот планировки, такой-то площади. Но в данном случае покупатель отвечает за то, что ничего не изменилось, площадь не поменялась, внутри перегородки не переставлены. И покупатель, покупая объект, тоже берет на себя ответственность за то, что там все в порядке. Поверьте, если там есть перепланировка, и это скрыто, в первую очередь покупатель не захочет брать такую квартиру, потому что она не будет соответствовать тем документам, которые есть. Ну, как сказать? Может быть, и захочет, если, допустим, не, не тронуты несущие стены, а перепланировка ему нравится. Да, но потом, в случае возникновения каких-то вопросов, понимаете, это опять же, кто мы являемся ли мы специалистами, которые ну, могут отличить несущую стену от не несущей. И в результате перепланировки, не дай бог, происходит какая-то ситуация, за нее нести ответственность будут как раз уже все. Но компания. вы конкретно за этим это не отслеживаете и за этим не следите. То есть теперь это, за этим будут, будет следить кто? Есть специальная архитектурная инспекция, которая э, дает разрешение э, следить за тем, чтобы незаконно не осуществлять перепланировки, либо самовольные строительства. Что мы делаем в данном случае? Мы не зарегистрируем э, вновь созданный либо реконструированный объект в случае, если на это не получено специального разрешения. Я поняла, Олег, спасибо, что были в нашей студии. Буквально в двух словах еще, может быть, вы нам скажете, с какими сейчас в основном по горячей линии, либо к вам, к вашим специалистам обращаются харьковчане, с какими вопросами, с какими проблемами, какие проблемы и вопросы сейчас в оформлении документов самые актуальные. Буквально в нескольких словах, в нескольких словах. Безусловно, самым актуальным вопросом является, где мы находимся и как мы работаем. Вторым вопросом по важности является перечень документов, которые необходим для подачи. Следует отметить, что на Короленко 16 по адресу нашей службы в операционном зале буквально в буквальном слове все стены завешены информация о том, как сделать, что сделать, в каких случаях сделать. Есть образцы заявлений для каждого случая. В данном случае их порядка 20 на самом деле. Достаточно сложно, конечно, в них разобраться, но, опять же, повторяю, консультанты помогают. Размер госпошлины – очень часто задаваемый вопрос. И сейчас уже к нам обращаются по вопросам выдачи документов, безусловно. Перечень документов, он достаточно большой или их можно перечислить? Их можно перечислить, но надо понимать, что для каждой ситуации он отдельный. Если говорить в общем, то первым документом, который нам должен подать гражданин, это заявление установленной формы и заполненное в установленном порядке. Вторым по важности документом является квитанция об оплате государственной пошлины, за исключением случаев, когда лицо освобождено. Третьим моментом квитанция об оплате за изготовление вытяга, извлечения да, по-русски. Дальше паспорт гражданина. Он его предъявляет на подаче и предоставляет нам копию этого документа. Если лицо действует по доверенности, то нужно приложить документ, подтверждающий его полномочия, доверенность э, и ее копию. И, безусловно, правоустанавливающий документ. Правоустанавливающим документом может быть договор купли-продажи, иные договора, свидетельство о праве собственности, государственные акты на землю и так далее. Четкий перечень правоустанавливающих документов предусмотрен также законом и нашим порядком про регистрацию. Спасибо, что были в нашей студии. О нюансах новых правил оформления жилья сегодня мы пытались разобраться вместе с начальником регистрационной службы города Харькова Олегом Троботом. Смотрите нас по понедельникам, средам и пятницам. Всего доброго. До встречи.